О чем общаешься? Да, определенных тем нету, а ты о чем? Да, пытаюсь понять, зачем Россия Донецк освободила от воды. От воды? Угу. Это как аналогично Украина Крым освободила от воды. Ни в коем случае. В Крыму вода по сегодняшний день есть, а в Донецке нету после прихода России. А вот когда Украина освобождала от электроэнергии и воды, Крым не согласился с этим. Там как и вода, так и электроэнергия есть по сегодняшний день. Уже 11 лет прошло. А в Донецке почему-то нету. А с 2014 -го года в Крыму была вода? Да. А электроэнергия? Была. Украина подавала это все? Нет. Тогда или нет? Что? Вода Все? и электроэнергия была, потому что были запасы воды, а также инфраструктура, которая позволяла которая позволяла полностью содержать Кремский полуостров. В то же самое время в Донецке инфраструктура полностью зависит от инфраструктуры водоснабжения подславянском и часовым яром. И вот после того, как Путин разрешил российской армии осенью 2022 года наносить удары по критической инфраструктуре, а ваши военнослужащие дополнительно просто там спецоперации, такие бывают, называются труба, начали эти трубы разбирать на фронте, прекратились mm -hmm. поставки воды. Поэтому я задаю вопрос: зачем вы освободили Донецк от воды? По вашей логике, если Крым вы освобождали в 2014, после 2014 -го года от воды и электроэнергии, Крым сейчас не ваш, и Херсонская область также. То есть, по логике событий, сейчас будет происходить так же. Вы, Славянска, не даете в Донецк воду, то есть и Славянск будет не ваш. Ну, логично же. Если ты хочешь, чтобы логично пообщаться, открываешь Женевскую конвенцию, и там есть определение, термин «оккупация». Того, вот оккупационная власть должна полностью отвечать за всю гуманитарную составную. Дополнительно написано, если какая-то часть территории будет оккупирована, вот, обе стороны не должны допустить гуманитарной катастрофы. Так вот в Крыму никакой гуманитарной катастрофы не было, и Российская Федерация как оккупант полностью сама отвечает за всю гуманитарную составную. В Донецке Украина прекрасно понимала, что если отключить воду, там будет гуманитарная катастрофа, чего она не сделала. Но после 22 года, когда Россия начала наносить удары по критической инфраструктуре, Россия довела все-таки Донецк до того, что там воды нету. От Киева за три дня до воды раз в три дня. То есть вы ссылаетесь на Женевскую конвенцию, но вы не считаете или вы считали своих граждан в Крыму и в Донецке и Луганске, и тем не менее вы им отключали воду и электроэнергию? Ни в коем случае. Ну как? Вода и ну, электроэнергия практика. в Крыму по сегодняшний день есть. Был перекрыт канат. Канал, точнее. Канат. Канат или канал? Канал был перекрыт. Но в то же самое время в Крыму были большущие и остаются по сегодняшний день запасы воды и электроэнергии в том же самом числе. То есть жители Крыма не согласились с вашим перекрытием канала, который шел с Новокаховской ГЭС и обеспечивал Крым водой, которую вы перекрывали, и они забрали Херсонскую область. По этой же логике жители Донецка, которые сейчас испытывают избыток в воде, которую вы устроили сейчас... сформулируй мысль. По этой логике они будут забирать Словянск, ты все чтобы время пытаешься святой. Ты все время пытаешься уйти от истины. Я уже тебе сказал по поводу того, как нужно поступать во время оккупации, привел тебе пример с Крымом и привел тебе пример с Донецком. Как бы ты там ни пытался перейти на другую тему, не получится. Вернемся к моему вопросу. Зачем Россия освободила Донецк от воды? Еще раз, за тем, что вы до этого освободили Крым. Вернемся воды. к моему вопросу. Зачем Россия освободила. Донецк от воды. Я не задаю вопрос по поводу Крыма. Третий раз вам. Наберитесь. Я не задаю вопрос по поводу Крыма. Зачем Россия освободила Донецк от воды? Как показала практика, в том числе и по Крыму. Еще раз. Зачем Россия освободила... Я буду медленнее говорить, возможно, ты услышишь. Зачем Россия освободила Донецк от воды. Вроде бы я на русском языке сказал, ты же русский язык понимаешь? По этой же логике и как практика доказывает, люди приходят там, где перекрывают и забирают эту электроэнергию и воду. Как... Твой пример с Донецком чуть-чуть неудачный, потому что в Донецк воду никто не перекрывал. А инфраструктура была разрушена из-за российских ударов. Ты все время пытаешься манипулировать ответом, а оно же не получится. Последний раз задаю вопрос, если нет, или меняем тему, или я тебя отправляю на Красную площадь в Мавзолей, к Ленину, на собеседование. Почему Россия довела Донецк до гуманитарной катастрофы? Очень просто. Очень. Учите матчасть. Вопрос задал. Зачем Россия довела Донецк до гуманитарной катастрофы? В вашем утверждении, что кто-то довел Россию в том числе до гуманитарной катастрофы, вы кривите душой. Вы сами перекрыли своим жителям Украины, которых вы считаете им воду. День, месяц и год, когда мы в Донецк перекрыли воду. Какую-то же немскую конвенцию сидит. День, месяц и год, когда Украина перекрыла в Донецк воду. Украина воду. День, месяц и год, когда Украина в Донецк перекрыла воду. Я не могу тебе дать воду, а он ждет. День, месяц и год, когда Украина перекрыла в Донецк воду. Донецк, Донецк сидит. Вот он Ты ж... вопрос слышишь? Назови мне дату. День, месяц и год, когда Украина перекрыла воду в Донецк. Поэтому нужно дать воду, чтобы не было гуманитарной катастрофы. Я ответил на ваш вопрос? День, месяц и год, когда, Российская Фед... когда Украина перекрыла воду в Донецк. Вот, я же не знаю, я не в Донецке сейчас. Но вы утверждаете, что в Донецке... Человек, который не знает, пытается рассказать о том, что Украина что-то перекрыла. Зачем ты что-то говоришь, если ты не знаешь этого? Знаете, что в Донецке нет воды, значит, если в Славянске есть вода, и она идет в Славянск, в Донецке всегда шла, то есть вы, получается, перекрыли. То есть... Вода не со Славянска идет, вода идет из реки Северской Донец. Тебе нужно хотя бы поинтересоваться, откуда вода идет. Какого числа вы перекрыли воду в Донецке? Мы не перекрывали. Российская Федерация разрушила инфраструктуру под Славянском 29 ноября 2022 года. Э, а вся логистика, все трубы были и продолжаются уничтожаться российской армией по сегодняшний день. Тогда к вам вопрос. А кто разрушил э, высоковольтные опоры в Крым до этого? Никто, и не раз, никто не разрушал. По сегодняшний день они стоят. Электри... то есть не было раз, стоп, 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 не было разрушения. В каком году? 2014. Нет, по сегодняшний день они стоят. Через всю Херсонскую область идут. А Украина не взяла электроопоры и не подавала снова Каховский воду. Ты слышишь или нет? Они по сегодняшний день стоят. Они по сегодняшний день стоят, потому что туда пришли уже крымчане сами забрали себе воду. Ты слышишь или нет? Я говорю, по сегодняшний день они стоят. Причем здесь вода, ты задаешь вопрос по поводу электроэнергии. Не отвечайте на мой вопрос. Зачем ты мне отвечаешь на свой же вопрос? Украина взорвала нет. электроопоры, которые вели в Крым. Нет. И, под... и перекрывала она воду. Нет. Да или нет? Нет. Нет? Нет? Понятно. Такого не было? Ты в одном вопросе, в одном предложении решил задать два вопроса и поставил вот эту манипуляцию. Да или нет? Ведь я тебе ответил на первый твой вопрос. Украина не взяла инфраструктуру в 2014 году. Перекрывала ли она воду? Согласно Женевской конвенции она поступила так, как должна поступить. Российская Федерация, как оккупант, должна полностью вся отвечать за гуманитарную составную. Давай, давай, методичку Хрон, потяни. Хроники крымского блокаута. Давай, а, читай. Так, читаем. Восемь лет назад в ночь на 22 ноября 2015 года из-за подрыва ЛЭП в Херсонской области в Крыму наступил блэкаут. Подрыва. Ванька, отключают электромережу. Они подрывают. Покажи мне, пожалуйста, фото или видео, пруф какой-то вот этого подрыва. Я же думаю, на момент 2014 года Россияне умели пользоваться интернетом и телефоном, могли сделать снимки в Херсонской области. С того года Крым столкнулся с беспрецедентным явлением в современной истории. Группа, поддерживавших украинскими властями, путем подрыва опор линий электропередач в Херсонской области, оставила весь полуостров без электричества. Покажи мне фотографию да? или видео. Как так получилось? Покажи фотографию или видео, ты же утверждаешь. А видео, Фотографии. именно с места событий показать видео. Ну, ты же утверждаешь, если что-то подорвали, я думаю, люди так бы или иначе это увидели и сфотографировали. Покажи мне, в чем проблема? Не нужно показывать жить А пруфов нету. Когда доходишь к фактам, то есть подтвердить свои слова сразу. а не, не нету. Поэтому ну, эта информация отправляется к Ленину Мавзолей, потому что подтвердить ты ее не можешь. Так. Так, вот оно. Продолжается блокада, которую начали активисты татар. Их поддержали и другие организации. И в оккупованной пиостре уже шосту добу без электрики из материковой Украины. Сегодня 17-й день гражданской блокады Крыма. На Херсонщине ночью неизвестные повредили опору для подачи электроэнергии. Неудобно? Я не вижу. Говорю, не вижу. Теле... Американский телефон, американскую технологию. Поставь так, чтобы я ее увидел. Стогни с интера. Тебе о чем-то говорит? Ты слышишь или нет? Поставь камеру под углом так, чтобы я видел. Секунду, начало поставлю. Стогни, тебе что-то говорит об этом? Стогни, интер. Без разницы, включи. Я не знаю, кто вот это такой. Включай, показывай. Нет, ты ведущего помнишь такого Стагния в Украине? Я телек не смотрю. Да все тебя сейчас посмотрят, но они ухохотаются. Послушай. Организация и в оккупированной пиостре уже шестую добу без электрики из материковой Украины. Сегодня 17-й день гражданской блокады Крыма. Стагния. Утром неизвестные повредили Линии электропередач, питающих электричеством Крыму. Там продолжается блокада, которую начали активисты Минжелиса, крымских татар, их поддержали и другие организации. И в вот... оккупованной 6 же шестую из без электрики из Матерковой Украины. Сегодня 17-й день гражданской блокады Крыма. На Херсонщине ночью неизвестные повредили опору для подачи электроэнергии. <реклама> Неудобно получилось, да? Ну, не, не в коем случае, сейчас я проверю. Ты просто на РИА Новости смотришь. Сейчас проверим. Давай. Я к врачу обращусь. Найди мне, пожалуйста, информацию по поводу поврежденной ЛАП в Херсонской области в 2014 году. Что посмотрим, вопросов нету. Задай питание в 2015. Ты же говорил в 2014 году. Ну, в 15-м уж, это же Херсонская область, это же Украина была. Так в каком году повредили? В 15 так электроэнергию отключили в 2014 году, 15. в 2014 это же Украина была. В 2014 году повред... отключили. Херсонская область 15 год по сегодняшний Украина. день это Украина. Ну я понял. Вот открываюсь. Спрашивай. Так в каком чеки? году? В 2014 году да. отключили я Крымский скажу, полуостров. Год. Год. В 2014 году электроэнергию отключили в Крым. <laughs> Не сработало чуть-чуть, да. Ты согласен? Не сработало. Так согласен, что отключили? Так я же тебе говорил, что Украина отключила в 2014 году. А, в 14? А ты очень сильно акцентировал внимание, что якобы кто-то ее подорвал. Ох, как не сработало. Ты, а -а -а. Мне, еще, ты мне еще и показал вот эту э, обрезку сырья новости, да, и решил типа парировать. А вот вас в новостях показали. Ай, не работает. Вопрос, давай задавай. 15-й год, подрыв ЛЭП. Впервые осенью 2015 года была поврежденная ЛЭП. Э, Мелитополь-Джанкой, 330 кВт. Э, э, Укрэнерго возобновила спустя 7 дней. 17 октября была полностью восстановлена вся инфраструктура. То есть, нужна была лишь одна неделя, чтобы ее полностью восстановить. М -м -м. Еще раз было. 20 22 ноября, 2015 год. Опять же, кто-то повредил систему LAP. Э, Через 16 дней, 8 декабря, э, снова ее восстановили. Каховская, Титан Красноперекопск. Э, снова не получилось. Ах ты, ты смотри, как же ты только что хотел методичку продвинуть. То есть, это кто делал? Значит, я ответил, воду Україна отключила в 2014 году, а ты хотел соврать, манипулировать чуть-чуть. И не подривала, получи. А подрывала лип кто? Росіяни. А меджис это Росіяни? Вони весь час працюють на території України и пробують щось під. А, меджилис росіяни на території України сейчас. То есть кримські татари, які воюють за Україну, це меджоліс. Вони вою... воюють воїнську. Ти не Росі... чуєш мене? Ти мені задаєш питання, хто підірвав? Я ж тобі відповів, що росіяни це зробили? Так Росії ж не було в Херсонській області в 2015 році. Я кажу, росіяни, росіяни. Стоп. Меджеліс. Це хто? Лінур Еслямова, це хто? Ти чуєш, що я відповідаю на твоє питання, ти просто цікаєш. Хто такий лінурся? Не, не, не цікай від, мого, від, мого, від моєї відповіді. Не цікаю, Лінур Іслямова, це хто в 2015 році. Что? Ленур Ислямов. Это кто? Без понятия. Что там ситуация? Тяжело получилось, да? Неудобно. Не, это тебе неудобно. Ты все время пытался соврать. Ты мне, я, ж, я, говорю, ты мне показал РИА новости. Именно поэтому я начал проверять эту информацию. Ты мне показал сюжет, где обрезана речь журналистов. Там 4 или 5 сюжетов ты мне показал. Вот. А оно как выяснилось? Было отключено. Я же тебе еще на начале разговора ответил, что в Крым отключили электроэнергию, а также водоснабжение через то, что Россия оккупировала эту территорию. А оккупант должен за это отвечать, а не Украина. И сделали это так, что в Крыму по сегодняшний день есть и электроэнергия, и вода, потому что сперва проанализировали ситуацию. Но не сделали это в Донецке, Луганске, потому что у них не было своей инфраструктуры. И в случае отключения произошло бы в 2014 году то, что происходит сейчас в Донецке при российской оккупации. Вот Россия разрушила инфраструктуру, и теперь туда вода не идет. Так вот, вот эта критическая ситуация могла бы произойти в Донецке в 2014 году. Именно поэтому Украина и не отключила. И заметь, в 2014 году в, Крым, в Крыму и по сегодняшний день все есть. А в Донецке нету. Так, вопрос мой к вам. Отключила или под? Давай, чтобы ты запомнил еще раз, я повторю свои слова, которые я произнес 20 минут назад. 15 минут назад, 10 минут назад и раз 50, это уже я тебе сказал 5 минут назад. Оккупант полностью отвечает за всю гуманитарную составную. Украина в Крым отключила электроэнергию и поставки воды, так как там были свои запасы. А жители ж Украины ждали Украину? Ждут по сегодняшний а день в Крыму. В Донецке, Луганске, Мариуполе, Херсоне, Запорожье. А почему, Херсон, вы, а почему вы их не обеспечили водой? Оккупанты этим занимаются. Вы же считаете Крым Украиной. Правильно, я в тебе ответил. Смотри, чтобы привести гуманитарную помощь, нужно, чтобы власть и народ имел доступ к территории своей. Если там идет линия боевых действий или часть какой-то территории находится под оккупацией российских войск, в таком случае украинская власть не имеет возможности это сделать. Именно из-за этого и сделали Женевскую конвенцию, и пункт об оккупации, что та сторона, которая нарушает территориальную целостность другого государства, она должна отвечать полностью за всю гуманитарную составную, чтобы в критических ситуациях винить человека, то есть страну, которая пришла с агрессией, а не страна, которая жила свою жизнью и к ней вторглись. То есть по вашему мнению вы утверждаете, что была где-то линия фронта по Крыму, хотя ее там не было? Не вырывай Мы... слова из контекста, так не получится. Там вы отключили своим гражданам воду и электроэнергию. Мы не отключали, опять не ври. Вода и электроэнергия есть там по сегодняшний день. Вы ссылаетесь на Женевскую конвенцию. Я же тебе ответил. Вода и электроэнергия есть по сегодняшний день. Мы не воду и электроэнергию отключили, в твоем понимании, а поставки. Мы их приостановили, так как оккупант должен отвечать за свои действия и вы взяли, и там не было боевых действий, вы отключили им воду. Ты не слышишь меня, да. Тебе так, так, так неловко, да? Пытался мне соврать, не получилось.